два, три. Раз, два, Три. Боря. Собака, блядь, пришла. Здорово! Иди нахуй отсюда. Ты кто такой? Давай, до свидания. Давай. Раз, два, три. Вы их разложите так равномерно? Нет. Да, наоборот, равномерно надо раскладывать. Блядь, давайте, если нахуй, или вы как положите, держать. Еще рано, пацаны, шашлык еще рано. Ну просто положите пока его на стол. Да, в натуре, на стол пока. Я с кем держать буду? То что, блядь, у меня шампура нет. А вилку я не буду насаживать. Давай, раздувать надо, пацаны, уголь раздувать надо. У меня тогда голова отпадет, блядь. Не курили? Егор, ты электронку взял. Ебать, я сорал. Охуеть горячо. Че, эти кирпичи, короче, что ли, такие? Или мне, блядь, на... Не, кирпичи уже. Стареют. Положи на стол. Все на стол. Давайте. Над курицей. Попробовал, гандон. На, Егор, блядь. Что? Я тебе сказал, ложи на стол над курицей. Может, курица... Давайте! Не-не-не-не. Хотя можно курицу просто положить и, блядь. Она вообще... Курица, блядь. Курица вот... Пацаны, давайте. Раз, два, три. Курица же меньше будет готовиться. Да, наоборот, больше, да. Больше, наоборот. Курица. Меньше. Курица больше. Блядь, мне тогда с кем надо с шампуром, ну это типа... Так, Все, ложите шашлыки, ложите. Сначала один... все ложим. Положите шашлыки. Сколько там? 6 штук, 3 мне, 3 кому-нибудь еще, блядь. Ложите шашлыки равномерно, ложите шашлыки. Короче, мне хотя бы кусок Да, вот дадите. так, блядь. Чем ближе, тем лучше. Чуть расстояние оставлять, чуть-чуть. Чуть-чуть. А, вы кладете? Сейчас посмотри, сколько у нас. 5 их? Тимур, иди сюда, шампром. Заебал. Ложи сюда. Егор, Егор, да, получается по 3 кусочка. Еда, я потап. сколько всего этих этих шашлыков? Да хуя. Раз, два, три, четыре, пять. Собаки жирные. Дай собаке реально. Вон она лежит. Давай. Блядь. Дай мне попробовать. Влад, дай мне. 25 шашлыков. Да Влад, ты ёбаный. Раз, два, три, четыре, пять, 6. Помогай раздувать по-братски. Да там уже, блядь, в шашлык. Помогайте, у меня голова кружится по-братски. А пацаны, не подувайте. Да, нормально. Вы пошлите, блядь, шашлык. 25 шашлыков, слышь. Стой. 25. А чё так положили-то криво, Я блядь? ебал, я Дай шел в сюда. воду в обморок, нахуй. Дай сюда. Серый, блядь, бить. Схожу-ка пока вниз, ребят. Пока шашлыки наши жарятся. Блин, зараза. Ща упаду, блин. Пока схожу. Ребята, это наш посол. Посол? Вон там город. Видите, уже снег практически растаял у нас. Прикольно. Холодно, конечно. Ну, для шашлыков пойдет. Вот так вот, ребята. Ну что ж, пойдемте опять наверх. Сходили, теперь наверх. Пошлите наверх. Ё-моё! Да вы долбоёб, надо... Давайте поднимем и подуем. Давайте, дуем. Что вы делаете? Дуем нам. Дуем! А, есть еще уголь? Еще подай уголь. Уголь, да. Бля, стойте, постой, налей. Зачем больше-то еще? Налей. Блядь, Госа. Пацаны, давай, бля, оставь мне, дай мне. Да, все остальное тоже. Вот это мое. Стой! Одному, блядь, Заряжаем. один нахуй. Блядь, чехол забыл, Отойдите. сука. Где? Будем Дома. жарить. По 2 шампура будем жарить. У него там полный... Зачем по 2-то? Так Сразу будет все. больше. Пусть сразу все уже Нет. жарятся. Я ебал. Я, блядь, зарядку забыл. Давайте. Этот чехол. Ложите Блядь, все. да не Хули ты ложи. мне не напомнил, блядь? Долбоёб. Влад один дует. Блядь, ебало. Прилетело. Надо еще угольков, пацаны. Уголь.
Да куда тебе больше-то? Куда тебе больше-то мяса, Антош? Куда вы так положили-то угля так много, блядь? Ну давайте по 2 жарить, похуй, ладно. Да еще Положи пока тот. тут Нет, еще, блядь, нет, можно. нет. Чтоб нормально. Все, тогда уйдите. Уйдите на. Идите. Поднимаем нахуй. Да, блядь, оставь, долбоёб. А, вы сюда, блядь? Нет, вы идите нахуй. Вот смотри, сними.